Девушки, вы вообще в курсе, что вы не королевы, когда спите? Вы храпите. Да, храпите. И знаете, чем отличается мужской храп от женского? Про женский просто не принято говорить. Причем девушки начинают храпеть только после того, как они встречаются с парнем год или вообще выйдут замуж. Пока они не выйдут замуж, они контролируют каждый звук, выходящий из своего тела. Как только они встречаются с парнем год или выходят замуж, все, контроль заканчивается. И это очень опасно, ведь когда ты выходишь замуж, ты думаешь, что выходишь за фею, принцессу, красавицу, а потом оказывается, что за храпогенератор. Поэтому, когда утром вы видите мужика, который не выспался, знаете, возможно, это он сделал не по своей воле. Может, он просто спит рядом с красавицей, из-за храпа которой он не высыпается.